Hallelujah. Сейчас у нас будет годное крещение, да, знаменательное событие. Но хочу немного пару минут провести такой исторический экскурс в это событие. Первое упоминание для нас, вот лично для меня, где я столкнулся, где я прочитал крещение, это крещение Иоанна. Когда приходила вся иудея, и это крещение называлось Крещение в покаянии для оставления грехов. Второе крещение, которое я хотел бы отметить особо, это крещение Иисуса Христа. Оно было, вы помните, он пришел к Иоанну, Иоанн ему говорит, так мне от тебя креститься надо. Ну, то есть какой смысл был к Христу креститься у Иоанна в восставлении грехов, если это Сын Божий, который пришел взять грех мира на себя. И вот в этом событии есть очень знаменательная вещь. Иисус говорит ему, дабы исполнилась всякая правда. И то, что вижу я в Писании, почему Иисус принял это крещение. Он тем самым отождествил себя с нами, с грешными людьми. Прежде чем пойти на крест, ему нужно было отождествить себя во всей полноте с грешным человечеством. И он, принимая крещение Иоанна, отождествляет себя с нашими грехами. И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие, всему творению. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. Вообще интересное. Местописание, интересный стих, который так э, интересно звучит, его можно понять по-разному. Ну, как будто бы будет веровать и креститься, спасен будет. Как будто бы если не крестится, но только лишь верует, спасен не будет. Но вы знаете, мы спасаемся верой. Не крещение нас спасает, нас спасает вера в воскресение Иисуса Христа. И не более того, крещение это для нас следующий шаг. И дальше Он говорит: кто не будет веровать, осужден будет. Дальше о крещении ничего не говорится. Вопрос крещения ⁇ это вопрос нашего ответа Богу на то, что Он пришел в нашу жизнь, на то, что Он совершил в нашей жизни. И это как бы наш ответ. Мы крестимся. Апостол Павел говорит, разве вы не знаете, что все крестившиеся в смерть Его крестились? Для чего крестились в смерть? Дабы и нам жить обновленной жизнью. В другом месте сказано, чтобы живущие уже не для себя жили а для умершего и воскресшего за них. То есть и крещение это уже, знаете, такой осознанный выбор посвятить себя, посвятить себя Богу, посвятить себя Божьим планам, посвятить себя Божьим целям, посвятить себя Божьим принципам, посвятить, отдать всю свою жизнь так же, как Он отдал свою за нас. Вы уже часть Иисуса есть, Сегодняшнее событие это просто внешний акт, который подтверждает, это знаете, как вот печать, подпись, на том, что уже произошло, на том, что уже случилось в ваших сердцах. Потому что сначала это произошло в сердце. Вы захотели этого, вы жаждали этого, вы осознавали в этом нужду, необходимость, вы приняли решение следовать дальше за Христом, не останавливаться в том, чего достигли. И сегодня это будет внешний акт, который подтверждает это, заявляет это всему миру физическому, духовному. Мы хотим помолиться, благословить вас, Боже, благослови наших братьев, благослови их дальнейший путь, Боже, и пусть твоя жизнь, она раскроется в них, как и раскрылась твоя смерть. Во имя Иисуса. Аминь. Аллилуйя! Аллилуйя! Боже, слава Тебе! Слава Тебе и хвала, Господь! Благослови, Господь, эту новую жизнь! Благослови его путь, Господь, Тебе! Боже, излей Дух Святой его сердце! Обильно, Господь! Открой источники жизни в его сердце, Господь! Чтобы было, как сказано, из шрифта потекут реки живой воды! Во имя Иисуса Христа! Amém. Aleluia. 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 про регистрацию. Это символический. Это символический знак того, что имя наше записано на небесах. Аминь. А это маленькая страничка из этой книги. Когда придешь, скажешь, не знаю, у меня здесь я записанный. Я занимал. Тебе скажут, я, скажу, я крайний. Скажешь, я занимал, не знаю, у меня, у меня билет. Давайте помолимся, благословим нашего брата, как церковь. Уже официально. Хотя он наш брат уже давно. С первых дней, когда он пришел, он наш брат. Во Христе. Аминь. А сегодня он получил гражданство. Аминь. То у него был вид на жительство, теперь у него есть гражданство. Боже, благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, что Ты даешь Твое гражданство. Гражданство небес, Боже. Гражданство страны, которое нам еще непонятно и не открыто, Боже. Но наше сердце, оно тянется туда, Господь. Уже открывайся в его жизни. Открывайся для него, Господь. Чтобы он принес много плода. В познании тебя, своего Господа. Чтобы он принес много плода, который прославит твое святое имя. Мы благословляем нашего брата, благословляем его путь, его служение. Благословляем, Господь, его будущее, его настоящее которая в Тебе и связана с Тобой, во имя Иисуса Христа. Аминь. Боже, благодарим Тебя за нашего брата. Благодарим Тебя за это открытое сердце, Господь, которое Ты преображаешь в Твой образ и подобие. Боже, благослови его, чтобы Твой образ и подобие становился все более и более явным в его жизни, для его семьи, для тех, кто окружает его. Боже, даруй ему силу служить Тебе. Изливай Твой Святой Дух. Помоги ему раскрыться в тех дарах, которые ты вложил в него. Найти свое призвание, найти свою судьбу, которая уготована тобою. Даруй ему силу следовать за тобой, чего бы это ни стоило, во а что бы то это ни стало. Боже, благослови это верное сердце. Благослови, Господь. И пусть его глаза они увидят твою славу, еще большую славу в своей жизни. Во имя Иисуса. Аминь. Мы благодарим Тебя за этот хлеб, который есть тело Твое, ломимое за нас. Мы благословляем эту чашу и этот хлеб. Твое воспоминание. Жизнь без, життя, без Христа. Вся аллилуйя, аллилуйя. Детя, мой майбутя. все Дай сили та прожити, щоб почути ті слова. Прошу, Прошу тебе, заходь моє дитя, життя не життя без Ісуса Христа. Я. Ти Бог насе ведучий, поїдовані вся земля. У тих домі тебе де зможе заслотися. Ти, Бог насевидючи, поїдовоні вся земля. Твоя мета, своє своя, Господь, ця слава Твоя, життя, не життя, Без Ісуса, Христа, Він вся понад там, Аллилуйя, Аллилуйя. Рада моя спаситель піпляє, у боротьбі в не другі в душі втішити, я любов'ю твоєю живу, і вона в моє серце віє, щиро спасе тебе, я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу. І вона моє серце гріє, Ти розпасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить я любов'ю твоєю живу і вона моє серце гріє, Ти розпасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить Слава Богу! Нині да силу Бога да, і сили виняті. Спок запитає наше покоління. Ось ми тут, Бог бери нас, Господи, для своїх справ. Силили п'язи, відірі і світи, ти нарушений для часу цього Часу цього, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.